Привет всем! Меня зовут Анжелика, мне 10 лет. Сегодня я хочу снять видео, то, что я еду на природу. Точнее, я уже на природе. Я в палатке. А я готовил Сейчас я смотрю, как мой папа играет в волейбол. Я покупалась, сейчас пойду, мы делаем баню. Сейчас я пойду к костру. Вот. Вот сзади моя сестренка. Скажи привет. Привет! Наши выиграли. Сейчас мы идем к огню. А, нет. С добрым утром. Я пошла купаться. Я покупалась. Сейчас покушаю шашлык. И все. Сейчас я пойду к воде. Я помочила ноги. Сейчас иду обратно к столу. Может быть, на мостик схожу сейчас. Можно сказать, почти что пришла. Смотри, как вот так. Вика, Вика, Вика. Вы знаете мою сестру, это Вика. Я пошла на мостик, сейчас я вам его покажу. Ну, он не такой прям супер, но хотя бы что-то. Я подхожу. Сейчас я иду обратно.